Здорово! Снова привет с кухни. Сегодня расскажу вам о ноже, который мне подарила моя дрожайшая жена на один из праздников. Новый год, кажется, был. Вот. Этот нож у меня служит заменой свисчемпу, который я уже однажды обозревал. Свисчемп обычно ношу на таких джинсах, которые там на работу, там на таких брюках. Вот. Этот, как правило, используется у меня для походов в лес или на обычных таких рабочих штанах. Вот. В общем, поподробнее о ноже. Модель называется WorkChamp. Это позиционируется этот нож как солдатский вариант, если SwissChamp позиционировался как нож офицерского состава, то это солдатский нож. Вот, функций у него, конечно, намного меньше, чем у SwissChamp, но все самое необходимое, все в нем присутствует. Так, давайте по порядку. Первое. Лезвие. Основное лезвие полированное. Очень остро заточено изначально. Кстати, лезвие с фиксатором. Ну, то есть предотвращает складывание ножа. Чтобы сложить, нужно фиксатор, клавишу отодвинуть назад, и тогда уже складывается. Далее, пассатижи. Вот, на пассатиже как раз хочу остановиться чуть поподробнее. В принципе, от SwissChamp они ничем, практически ничем не отличаются, за исключением того, что, как я рассказывал, это уже новая модель пассатиж. Вот, обратите внимание на вот эту вот часть, которая служит, видимо, для обжима коннекторов, я не знаю, там, или там если нужно, необходимо прижать там изоляцию там какую-нибудь. Вот, на старой модельке такого нету. В остальном же пассатижи точно такие же, то есть имеется устройство для резки проволоки. И, собственно говоря, наверное, все. Так, дальше. Крестовая отвертка. Как ее в Европе называют, отвертка Philips. Не знаю, видимо, потому что ее, наверное, придумали в этой конторе. Я, честно сказать, не в курсе. Крупная отвертка. Вот, почему я говорю крупная, потому что здесь еще и мелкая есть. Далее. Напильник. Злой напильник, также двухсторонний, как в SwissChamp. Также имеется ножовка по металлу. Пила по дереву. Все та же злая пила, жутко острючая. Традиционно ножницы. Необходимый инструмент в Викториноксе. Вот еще одна отвертка, тоже крестовая тонкая. Далее открывашка для банок с отверткой плоской. Открывашка для бутылок, тоже с плоской отверткой широкой. Выемка на ней для снятия изоляции. Пинцет. Зубочистка традиционная, пластиковая. Колечко, на которое можно привязать какой-нибудь темляк или брелок. Штопор с миниатюрной отверточкой. Ну и шило, а ножи инструмент для шитья. Собственно говоря, вот они все основные функции этого ножа. По размерам можете сравнить модель солдатскую, модель офицерскую. То есть невооруженным взглядом видно, что модель солдатской
намного больше офицерской. Вот. Еще основное отличие, что, как правило, вот эти вот офицерские модельки идут с пластиком таким глянцевым, приятный на ощупь. Вот здесь же идет матовый пластик. Вот эта эмблемка на Swiss Champion сделана из металла. Здесь же просто нанесена краской, которая, слава богу, за пару лет использования ни разу не стерлась. Вот они, две модельки. Ну и по длине лезвия. Основное лезвие Work Champion и основное лезвие Swiss Champion. Сейчас как сделать, чтобы видно было. Вот, обратите внимание, насколько Work Champion больше. Все, спасибо за внимание.